Это декларация о создании научно-образовательного консорциума. Пока что мы назвали его научно-образовательный консорциум высших учебных заведений, но он, естественно, предусматривает и большое расширение и не только высших учебных заведений, украинских и так далее. Возможности европейской интеграции предусматривают предусматривают прежде всего обмен студентами и преподавателями внутри своих высших учебных заведений. И такая практика в университете Альфреда Нобеля, университета КРОК, Украинского католического университета и Народной академии Харькова наработана на протяжении многих лет. Мы сейчас хотим объединить эти усилия, если такая практика в зарубежных университетах сложилась уже годами, то мы ее внедряем в Украине таким хорошим подходом и созданием консорциума, чтобы показать всем университетам, всему высшему образованию в Украине, что возможности одного высшего учебного заведения могут хорошо использованы быть практически в любом. Там, де придержується головного качество навчання, качество научної роботи, качество всього процесу університетського содержания. Нам є цікаві різні управлінські експерименти, інновації, які вже відбувалися і відбуваються в університеті. Думаю, що нам цікаво мобільність студентів, тобто нам є цікаво прислати сюди, в університет наших студентів на якийсь короткий чи довший термін для того, щоб вони могли не тільки навчатися тут, а щоб університет став для них таким порогом, щоб пізнавати пізнавати цю частину країни. Таким дуже важливим капіталом будь-якого університету є академічна культура. І знаєте, ця культура, вона її не просто створити, але якщо її вдається створити, вона продовжує існувати, і вона може бути конкурентною перевагою. І якщо говорити конкретніше, то для прикладу наш університет багато уваги приділяє англомовним програмам і курсам. І ми можемо е, і готові запропонувати е, той набір, ту пропозицію англомовних курсів і для інших університетів. Думаю, що кожен із учасників потенціальних учасників консорціуму, може те, чого немає у других. Вот, наприклад, ваш університет імені Нобіля вже нам, і Ми працюємо. уже на протяжении нескольких недель надо изучение опыта студенческого деканата, организации его работы приезжали наши представители, работали с коллегами из университета Нобеля. Это то, что вы нам сумели подарить. Думаю, не менее интересен опыт университета, круг часть организации международных проектов. Я Уверен, что и здесь есть этот опыт. Но наш опыт в определенной мере уникален. И думаю, что поделившись им, мы сделаем доброе дело для Университета Нобеля. И возможно, что-то э, может быть реализовано по нашим схемам, которые выработаны именно в Университете Круг. Если говорить о Днепропетровске, я всегда здесь бываю с огромным удовольствием. И я бы отметила, наверное, рискну так сходу сообразить три момента. Первый ⁇ это очень высокий уровень динамики развития. Второй ⁇ это очень четкая евроориентированность учебного заведения. И третий ⁇ это прекрасная материально-техническая база. Это вот так на поверхности. А глубже можно было бы говорить об очень серьезных управленческих решениях, на которые надо внимательно посмотреть. То есть в целом каждый вуз сегодня готов что-то вносить. Если говорить о харьковском опыте, то, как у всех присутствующих сегодня здесь на встрече, это опыт большой, более 20 лет. Народная Украинская Академия, которую имею честь представлять, ей 25 то есть можно о чем-то говорить. И, наверное, в общую копилку хотелось бы сбросить, во-первых, опыт непрерывного образования. Мы, пожалуй, единственные сегодня, у кого есть такой опыт. Второе – это серьезная научная такое вот аналитическое что ли поле, да, серьезный научный анализ того, что мы имеем, это разные аспекты развития современного образования, экономические аспекты, философские, социологические, исторические и так далее, это второй серьезный такой вклад мог бы быть.